Напоминаю, Фрамсик есть. Да-да-да. Я его напоминаю. Я его не бил. Я ему серию дал. Так, так а, Он не знает этого, блин. Он не знает этого. Ладно, если что, расскажем. Ну, короче, я же не просто говорю. Мне по факту сейчас... Знаешь, это, что меня единственное интересует, хорошо, насчет ситуации в Войсе, окей, даже если ты сейчас мне тут за правило будешь затирать, что там те теле, -теле тролливали, там мы вообще-то можем говорить, хорошо, чисто в теории, с какой -то точки зрения, давай так, с теории правил, ты, в принципе, можешь быть правый, но не с точки моральной. Но если брать э, то, что ты встрял и Начал говорить таку фигню, мені сейчас больше интересует, то, что ты дальше, хоть и вроде выслухав ситуацию, но ты ну, вообще насрать. То есть, что ты, что ты сказал, ты вообще ну, за свои слова вообще начнут. Ну, не... знаешь, вот вылететь и все, и знаешь, вообще насрать. То есть ты даже сейчас ситуацію почув, и ты начинаешь вообще ничего не поменялось. Ты дальше говорил, так и говоришь. Я, е, я думаю, что я. Всем привет. Здарова. здорово. Это кто? Кто это? Федя, пожалуйста, Федя. в мы немножечко тут разговариваем. Нихуя себе. Ну ладно. Есть немножечко. Сразу видно, что когда заходили какие-то Богдан, то он сразу молча вышел. А тут, как Федя зашел, то у него сразу... Нихуя, Нихуя себе. Да-да-да. Сразу видно, кто он в клане. Такой же, как этот как и видите, арт, наверное. Нихуя. А, а тут кто? до сих пор... В нет, только дровик. Нет, нет, не, винка а дровик. Дровик. Все, понял, понял. Да, только лидер их. Ну, лидер, да, трека, трека. Предводитель, блядь, щеглов. Понял. Понял. Кадир, а ты можешь выйти? Булаз? Да, пожалуйста. Тут, ну. У вас что, тут разбок технический, или что? А, мы ну, просто, просто, просто вопросы есть. Просто да, есть да, парочка вопроса. вопросов. Надо до да, да, сути. По человеческой тебя, морали выйти и все. Ну давайте, выходите. Ну давайте, выходите. Ты шо? Его надо в компанию брать. Короче, я не говорю, что я и прав, но не говорю, что я не прав. Ну, смотри почему, подожди, а вот почему ну, ты не думаешь, В каком пошла? плане, в каком Знаешь, плане, сейчас... ты прав? Да. У меня сейчас не... чего? нейтральное положение, то есть, ну, ни сюда, ни сюда. Я. Ну, я не могу по поводу этого ничего сказать. Ты понял? Нет, так подожди, э, на каких... Скажем так. Э... Висновках ти дійшов до того, що ти нейтральний. От, з якої сторони ти за ну за того, що от ти як сказав, що ти і не винуватий, і не правий. От, обасною. От можеш мені от розказати, диви, як диви. ти дійшов до такого виводу? З однієї сторони, дивись, є стиль дивитися, от з одної сторони, Согласен, да, я вліз. З другої сторони, це ж не запрещено, не запрещено. Mm -hmm. Ну я говорю, я просто уже сказал, что хорошо, mm -hmm. да. С правил, с правил, ты сказал нормально. По моральной точке зрения, ты сделал неправильно. Да, хорошо. Значит всего я понял. Дальше. Насчет того, что ты сказал, что ты скажешь? Ну, я скажу, что я в нейтральном положении. Ничего я не могу сказать типа. Ты не в положении, бляха. Mm -hmm. Вот именно, что ты не можешь. Не, вот именно, что ты сейчас говоришь, что ты не можешь сказать, но при этом ты сказал. Если бы же извинений. Вы тебя не дождетесь. Ну, да, меня срать хотів на твои извинения. Я просто хочу, щоб ты ну, сказал сейчас нормально. Ну, то есть, давай так, вот э, насчет э, того, что ты сказал, насчет правил, я с тобой согласен. Да. По правилам, ты был правый, но з моральной точки зрения неправый. Хорошо, тут мы дошли до одного. Тепер вопрос насчет того, что ты сказал. Ты тільки что сам сказав, что ты э, не. Можешь говорить, то, что ты не знаєш ситуації, но при этом ти ж вже сказав вопрос. Ну, от, до цього, що ти вже сказав, не, ну, по незнанию. Ти тобто не знання, як говорится, не відстраняю. Учитый, що ти цими законами тільки так розбрасываешь. Правильно. Ну, тобто, що ти значить, все, що ты можешь сказать, кроме того, что ты не знаєшь. Учитывая, что ты вже сказал. Ну типа, смотри, я сейчас узнал всю ситуацию. Mm -hmm. Ну не, mm -hmm. не могу ничего сказать, Ну, я понял, что как, в какой вы ситуации, скажем так, сейчас находитесь. Mm -hmm. типа, И что ты еще хочешь сказать? А что вы хотите, чтобы я вам сказал? Нет, просто я я хочу от тебя услышать а, то, что тебе поможет ну в майбутнем, ну просто знаешь, вот ты сейчас в вот таких сделать... ситуациях не было. Не было, вот реально. Просто вся ситуация из-за того, что не, не обозна... Нет, неправильно сказал. Не... От незнания ты открываешь рот. А вот такого вот я не думаю, что должно быть. А теперь ты меня понял? Угу. Спасибо. Я могу идти в первый голос? там да, мы отпускаем тебя. Вот отлично. Люблю целую. Да. А я тут. Нет. Хотя, нахуя нам лидер ТСС, когда у нас есть Бритни? Нет. Все с Кайрами роты, позакрывали роты, Витя, что там? Да, немножечко есть. Но у меня, конечно, есть в Сан... к Санте Пукову несколько вопросов. Чуть-чуть вот, хочется.